Всем привет! Сегодня мы с моим другом Матынем, А? улыбнись, будем делать шалаш в лесу. Вон там наш Вот квадроцикл, здесь. вот здесь. Прибьем здесь палку и потом сложим так вот ветки. И будет шалаш. Смотрите, будет интересно. Мы будем делать шалаш вот здесь. Прибьем палку и еще будет хорошо. Смотрите, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Мы разожгли костер. Победили. Жаль, что шашлыка нет. Да. Ну, эти еще нельзя есть.
Идем искать поголешки для шалаша. Зумагу. Да? Давай. Давай. Это пускаться стоят. Да, там будет Шалаш, на дрова, это на- а здесь прибить к шалашу. Добывай дрова. Дровосек. Я буду наламывать дрова. Мы живые елки не будем трогать, ну, которые зеленые, только будем трогать те, которые упали на землю. И так, и так. Ну, не хотим мы портить лес просто. Теперь рубать палки. Вот это вот такой. Вот чуть-чуть большой. Ну вот, режь давай. О, как режет. Фукса такого хозалайка. Пушка колхозная, это Да. Со времен СССР. Лежит. Нифига себе палка. Во, что там дальше делать? срезали. А, ну давай, и так вот на ноги, во, подержу. Надо было этого. У меня такая уже мысль, что мы не шалаш сделаем, а уже баню какую-то. Ну я тоже возьму, ладно. Опа! Что-то там застряло. О. Да, ошибись, будет шалаш. Пусть костером будет. А костер пойдешь. Ты так близко будешь? Давай это вот отсоси. Да, и здесь все эти его. А тогда эти ветки елки положим сюда. И будет. Вот сюда положим, и будет классно. И здесь вот Здесь такая закроем. стенка будет, Да. а там вход будет. И от второго тоже так будет. Отрезали одну палку, разожгли хороший костер. Наконец-то. Да, наконец-то. Я уже думал, что не будет. Костра. Да, я тоже уже думал, что не будет костра, потому что немножко ветер и дрова мокрые. Ну, костер получился. Теперь мы будем прибивать эту палку сюда. И тогда будем складывать еще меньшие палки, делать шалаш. Смотрите, будет интересно. Не стесняйся. У нас просто гвозди короткие и не хватит гвозди. Так, надо расставишься. Гвозди китайские. Ну вот, мы с моим другом уже прибили эту палку. Так, мы здесь сделали так, потому что гвозди были очень короткие. Ну, костер разжигается. Теперь мы будем складывать палки. Вот такие. Вот так вот. Вот так. Только палки немножко длиннее надо будет.
Ну вот костер разжегся все-таки. Вот мы уже сложили. Тогда мы здесь будет сложим ветки елки. Найдем. Здесь будет стенка такая. Здесь стенка. Здесь стенка. А с той стороны будет вход. Смотрите, будет интересно. Ну все, мы потушили свою берлогу. Эти, как ее, елки. Зашили. О, красивый лес. Так, снег выпал красиво. Главное, он не растаял бы. Так, мы уже сделали его каркас. Теперь надо ветки елки складывать, и будет все нормально. Все. О, костер разжегся все-таки. О, костер горит хорошо. Вот теперь мы сложили вот столько. Ну, сначала так сложим, чтобы которые будет так стоять, чтобы не вышли здесь внутри. Видите, здесь висит, а там не висит. Ну, думаю, что полчасика и шалаш будет сделан. Ну вот мы сложили так вот ветки всякие. Во, трудяга. Да, трудяга. Здесь ветки. Мы еще будем класть так. Одну уже сторону сделали. Это очень круто, мне кажется. Это так классно. Еще чуть-чуть надо. Да, еще чуть-чуть дополнить. здесь. Да. И здесь вообще мало. Ну, мы сделаем. Будет классный шалаш в лесу. Если вы хотите, мы можем с моим другом сделать челлендж 24 часа в шалаше в лесу. Мы начинали было. Мы начинали было вот теперь, Сколько? 14:39. да, а мы начинали пол первого. Да, пол первого. А мы начинали пол первого. Но это трудная работа. 2 часа мы делали. Да, 2 часа что-то не делали. А даже больше немножко. Ну вот мы сделаем. Теперь-то мы отдохнем. Покушаем сардельки. И тогда приступим делать дальше. Угу. До следующего включения. О, Я придумал. Да. Я хочу в руки держать сардельку и жарить. нам приятного аппетита. А если кто-то смотрит это видео и кушает, вам тоже приятного аппетита. Мы поедим и тогда будем делать дальше. Ну вот сколько уже мы сделали с моим другом. Вот здесь уже сложили, здесь немножко. И уже эту сторону чуть не закончили. Здесь посередине еще надо. И наверху там накидать. И будет шалаш готов. Ну вот мы и сделали шалаш. Во. Здесь стеночка. Ну такая. Просто чтоб ветер не дул бы. Здесь уже сделали. Здесь костер у нас. Ты кто такой? Вы кто такие? Я вас не звал. Идите прочь. Хорошо, ладно. Это мой дом. Хорошо, твой дом. Ладно, я пошел в лес. Такой хороший запах ели. От елки. Да, И по елке. да. О, здесь спать можно. Не, здесь кайфово. Вот здесь. О, шалашик такой. Стены, ну, немного просвечивается. Ну, от снега поможет. Снег не будет так попадать. Вот чуть-чуть. Здесь так. можно было сделать еще одну стенку. И только вход оставить. Ну, мы не будем делать. Ладно, мы поедем домой. Да. За собой всегда. Тушите костры. Не оставляйте никакой мусор. Вот как мы. Особенно летом тушите. Да. костер. Зимой, А это, зимой это так. зимой, ладно, может ничто не загорится. Но все равно тушите лучше. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Пишите комментарии. И если вы хотите, чтобы мы здесь остались
На 24 часа челлендж в лесу, вот здесь в лесу, ну здесь дорога такая грунтовая, тогда пишите в комментариях 24 часа челлендж. Ставьте лайки. Всем пока. Пока.